зовут Ирина Макарова. Я как бы, вот, в отличие от вас, сетевик, да, вот со стажем, но никогда не занималась БАДами, никогда не занималась вот как бы здоровьем, да, у меня так вот духи, красивый женский бизнес, и вот как-то так. Вот, мне предложила Ирина Нейман, она меня включила в Viber-группу, вообще ни во что не верила, вот, реально вообще ни во что не верила. 2 месяца наблюдала, открываю, чтобы почистить Viber, и попадаю на отзывы о глазах. Вот я не знаю, каким это чудным образом работало, но попадаю на отзывы о глазах. Это с сентября меня подключили, в ноябре месяце у меня мама ослепла. Я покупаю эту водичку в надежде на то, что вот как бы ей это поможет. Приношу, мама говорит, я пить не буду, я уже все иду на операцию. Вот у меня тут уже 3 флакончика капель, я уже вот тут вот пакетики разложила, пью таблетки. В общем, это я принимать не буду, и хоть вот до сих пор не принимаю. Куда деть? Понятное дело, начали сами пить. Вот, поэтому, знаете, как все, что не делается, наверное, делается к лучшему, да, и вот эта водичка появилась у нас в семье. Первое, что мы отметили, ребенок кашляет, начала кашлять, такой сухой, конкретный кашель, прям бронхиальный такой, 12 ночи не может заснуть. Опять лезу чистить Вайбер, вот реально, ну, чистить Вайбер, с мужем разговариваем, Яська рядышком кашляет, отзыв, бабушка, вот она там дает полный расклад, там 15 капель под язык, в нос, там туда-сюда, и вот как бы кашель должен уйти. Я говорю, ну давай уже, говорю, а что делать? Капаем, все, продолжаем с мужем беседовать, раз, ребенок затих и уснул. То есть реально это вот для меня было настолько таким весомым показателем. Вот. Муж вообще не верит ни во что, но пить начал. Вот просто ради, как бы, ради эксперимента, как он сказал. Вот. Мы вот этот флакончик, ну, я отлила маме, отвезла, и вот как бы полфлакончика оно осталось у нас, и быстро очень достаточно закончился. Поэтому вот после Нового года у нас был такой перерывчик, буквально недельку, мы ее не пили, и муж заболел ангиной. Как только пришел вот этот вот пакетик, да, вот, мы сразу начали GBO брызгать и гидроплазму, вот как бы все вот это полоскать и все делать. Ангина гнойная прошла без, вообще без поднятия температуры. Буквально 3 дня проходит, у него гайморит обостряется, то есть пошли обостряться процессы. Ну, я как бы, это уже и смех, и грех называется, да, Ира говорит, 2 капли, я решила по 2 капли в нос нужно капнуть. Вот, я, честно, реально думала, я мужа убила, потому что чихал и кашлял так, что я, вот, мне страшно было. Я так за полночь прихожу, а он в отдельную комнату лег, что ты хочешь? Я говорю, смотрю, как ты здесь, а он затих. Не дождешься. Я говорю, хорошо, пошла обратно. Уже после часа ночи вот опять захожу, а он спит и это дышит. Синенькая капля. Да, да, синенькая. 2 капли в нос, да, вы поняли, да? Ну, мне страшно было, очень страшно. Я просто так вот приходила, смотрела, да, жив, не жив, да, вот. А он спит. И вот с вот этими 2 салфетки это саморядышком уже выложил, потому что, ну, без салфеток, вот этот моток принесла ему, потому что все лилось со всех щелей, что называется. Вот, и вылетало все. И сажа, потому что мы топим сами, и вот как бы все-все-все. Да, но он утром встал и он дышит, понимаете, и он у меня целый день на улице, целый день вот как бы он, ну, не лечился, то есть, да, он говорит, к концу дня опять заложила, но мы уже знаем, что нужно по капле, закапали по капле 3 дня, 3 дня мы капали эти капли, все, гайморита у нас нет. Слава Богу. И опять же, вот после Нового года у Яськи снова поднялась была температура. Я опять 1 раз дала нурофен, ну, как бы, потому что температура по 39. И вот этот весь комплекс дала, все, температура упала, и больше ни разу она не поднялась. Вот эти кашель и сопли ничем другим, вот никакие там гербионы и все остальное, ничего, вот только вот эти вот капельки вот мы даем. Что такое весь комплекс? Расскажи конкретно, что давала. Я, значит, вычитала на полстаканчика водички, 15 капель вот этой вот гидроплазмы, под корень 2 капельки и в нос по капельке. Ну, это вот я вот как бы свое там. Именно Waterfly белый. Да, Waterfly. Ребенку 5 лет. Ну, вот как бы я вычитала, что там тоже 5, вот именно 5 лет ребенку бабушка это все сделала. И вот я так же само своей сделала. Вот для нас вот так вот это хорошо помогает.